Тихий, еле заметный стук в окно выдернул меня из полусна. Нехотя, я перевернулся на другой бок и проигнорировал этот сигнал. Где-то через минуты две ритмичный стук повторился, теперь сильнее и настойчивее. Стояла спокойная, безветренная ночь. В нашем селе все уже давно спят. Тогда кто это там за окном? Мне стало страшно и одновременно интересно увидеть этого ночного гостя. На цыпочках я тихо начал подбираться к окну, чтобы не выдать свою активность. Собираюсь и с силой отдергиваю штору. В тот миг я чудом смог устоять на ногах. На меня смотрела немигающая, темно-серого, почти черного цвета голова. Хотя вряд ли оно могло на меня смотреть. Ведь вместо глаз у сущности были черные дыры. Оно неподвижно стояло и пялилось на меня, скаля свои большие жуткие зубы. На моем лице от страха проступили слезы. Я боялся дышать и что-либо предпринимать. Мне казалось, что если я дернусь, монстр за окном разобьет стекло и зайдет ко мне. Случится что-то жуткое со мной. Протянула сущность за окном. Меня как током прошибло. Я упал на задницу и тихо плакал от сильного страха. Пусти, обещаю, я не трону тебя, не бойся меня. Не отдавая отчет своим действиям, на несгибаемых ногах взял за ручку и потянул на себя. Окно открылось, и тварь, заулыбавшись, быстро залезла в комнату. Оно было ростом со среднестатистического мужчину, но очень тонкое, крайне худое, одетое в серые лохмотья. Нагнувшись ко мне, он обратился. Где у тебя есть темное местечко? В шкафу. Плача, ответил ему я. Сущность открыла дверцу шкафа и залезла вовнутрь. Через несколько мгновений шорох утих, и все затихло. Я лег на кровать, вздрагивая от малейшего звука. Наступило прохладное и приятное утро. От незакрытого окна тянуло холодом и сыростью. Спустя мгновение я вспомнил про нового гостя, который поселился в моем шкафу. С ужасом глянул туда. Ничего, все было как всегда. Но я знал, что внутри сидит неведомое чудовище, и эта мысль просто вымораживала меня. Родителям о сущности я решил не говорить. В детстве мне казалось, что у меня в комнате за шторой сидит бабайка. Но когда отец посмотрел и с усмешкой сообщил о отсутствии монстра, он мне сказал, что я будущий мужик, защитник Родины, и всякие чудовища не должны меня пугать. Так я и поступил. Решил не бояться неизвестного, жуткого существа, а наоборот, в случае агрессии попытаться дать ему отпор. На следующий день только мама закрыла дверь в мою комнату, параллельно пожелав спокойной ночи, началось шорканье. Затем
все тот же скрипучий, противный голос обратился ко мне. Ты смышленый пацан. Ничего не рассказал про меня. Молодец. Как зовут тебя? А то вчера не довелось познакомиться. Меня Леня зовут. Лень. Будем знакомы. Меня называй просто соседом. Мне стало вдруг интересно, кто все-таки он такой, я осторожно спросил. Слушай, а можешь сказать, кто ты такой и откуда? Я пришел из другого мира. Великого и прекрасного мира. Но сейчас, увы, у нас случилась некая беда. И мой мир стал ужасным. Таким, что ты и представить себе не можешь. В самых жутких кошмарах. А ты как к нам попал? Ну, из своего мира. Сам, честно, не понимаю. В нескольких метрах от меня открылся разлом какой-то. Сам не знаю, как он появился. В нем виднелся другой, ваш яркий и красивый мир. И от безысходности я решил шагнуть в него и через мгновение оказался в лесополосе у тебя за домом. Потом ты знаешь. Ладно, какой ты любопытненький. Спи давай. Леня, вставай, опоздаешь в школу. Теребил отец меня за плечо. Ну, еще одну минутку, па. Нет, ты уже в 7 классе, а ведешь себя, как в начальной школе. Давай, давай, вставай. Нехотя, я поднялся и приступил к сборам в мою самую любимую и наилучшую школу. Там у меня есть лучший друг Дима. Я уверен, что вот он точно не поднимет меня на смех и отнесется серьезно к рассказу моему. Кажется, он мне поверил. Но все-таки доля скептицизма была видна в его глазах. Но ничего, я и сам бы вряд ли пару дней назад поверил в монстра из другого мира. Следующей ночью мой сосед не захотел сидеть снова в шкафу, и как только в доме погас свет, тихонько вылез наружу. Он еще более исхудал и стал походить на скелет, обтянутый кожей. Пойду поищу, чем смогу отбить голод. А то не хватало умереть в этом старом шкафу. Открыв окно, он быстро и ловко, как кошка, скользнул во мрак ночи. На следующий день по поселку разнеслась тревожная новость. Кто-то ночью задрал корову. Хозяйку чуть не хватил удар, когда она увидела кровавый след из хлева. Кто-то говорил, что это волк, грабители или подростки балуются. Но я знаю причину. Она живет со мной в одной комнате. На следующую ночь он снова пошел погулять, и опять в поселке пропала скотина. Через 3 дня все повторилось. Я не знаю, что мне делать и как быть в этой ситуации. Поэтому и пишу сюда этот пост. Хочу разобраться и спросить совета. Может быть, кто-то и откликнется и скажет мне, что делать.